несколько слов. Оценка ситуации. Что происходит в Абхазии уже на протяжении 3 месяцев. Во-первых, 14 августа был такой типичный для Сухума, для курортного города день, теплый. Более 20 тысяч отдыхающих. И вот в этот мир, типичный для курорта, вдруг вторгаются десятки танков, самолеты, вертолеты. Вот, тысячи солдат. Начинается стрельба ракетами по зданиям санаториев, по пляжу. Сотни убитых, тысячи раненых. Сотни сожженных жилых домов, санаториев, домов отдыха, школ, больниц. Уничтожены практически многие государственные учреждения Абхазии. На оккупированной территории осуществляется массовый террор. Вот. Есть много фактов расстрела людей без суда и следствия. Десятки людей, которые находятся просто в тюрьмах, задержаны. И мы не всегда знаем, сколько их. Десятки тысяч людей, которые ограблены полностью до нитки в результате мародерства, массового мародерства. И практически половина почти населения Абхазии, которые вынуждены покинуть свои места и ищут убежища в России и в других республиках. На сегодняшний день блокированный город Кварчели, город Горняков. И туда стеклось население практически всего Очимчирского района, потому что в Очимчирском районе Абхазии уничтожены там места компактного поселения, скажем, абхазского населения. Эти люди все бежали туда в город, а город блокирован. И когда российские вертолеты помогают нам перебрасывать туда, в Кварчели, продовольствие, то по ним открывают огонь. Практически полностью разграбленный знаменитый институт экспериментальной патологии и терапии Академии медицинских наук, знаменитый обезьяний питомник. Уничтожено все это, что было в Абхазском государственном университете, доме-музее Гурия, Абхазском краеведческом музее. Все это разграблено. Совершенно недавно сожжены уникальные архивные документы Абхазского института языка, литературы и истории и Центрального государственного архива. Кроме того, одно из следствий этой акции – это разрушение того хрупкого мира, этнического мира, который был в многонациональной республике. Политический конфликт между Абхазией и Грузией, руководство Грузии стремится превратить в этноконфликт. У нас есть огромное количество документов, свидетельствующих о раздаче оружия местному грузинскому населению и другому с целью вовлечь его в этот этноконфликт. Должен сказать, что к чести своих земляков, что подавляющее большинство людей ответило на это отказом, и люди бежали для того, чтобы не участвовать в уничтожении друг друга. Тем не менее, этот хрупкий мир на сегодняшний день разрушен. Поражает цинизм тех руководителей, которые направили войска в Абхазии. Их заявление о том, что это сделано там для поддержания работы железной дороги. Хотя железная дорога на протяжении почти 3 месяцев без единого сбоя в Абхазии работала. Заявление о том, что якобы абхазское руководство давало согласие на этот войск. Более того, составляются доклады, обращения в Организацию Объединенных Наций и так далее уже с жалобой на Абхазию, то есть жалобой на того, кто стал фактически объектом агрессии. Примечательно при этом заявление, скажем, с одной стороны заявление командующего войсками Каркарашвили о том, что мы готовы, чтобы погибли, скажем, 100 тысяч грузин, но уничтожить все 97 тысяч абхазцев. И на этом фоне заявление политика Шеварднадзе о том, что это человек рыцарского склада. Или заявление министра иностранных дел Чиквоидзе о том, что если абхазцы не вернутся на позиции 1 октября, то они подпишут себе последний приговор. Это политика преобразования фактически федеративного государства, каковой была Грузинская ССР, в унитарное государство, и преобразование Абхазии, многонациональной республики, в моноэтническую республику. Это та идея, которая двигала и в свое время теми, кто создавал государство, так называемое Грузинскую демократическую республику в 18-21 годов. Это повторение той же истории, потому что в то время, как раз в 18 году, в Абхазии тоже были введены войска
войска, и территория была ее оккупирована. В то же время это и продолжение политики, которую все же осуществляли и Лаврентий Павлович Берия, и Иосиф Сталин по отношению к Абхазии. Только так мы можем оценить вот то, что производилось в Абхазии. Вначале вы сказали, что в основе лежит политический конфликт. Мы знаем о том, что есть и интерес определенных сил в Грузии к экономическому ослаблению Абхазии, к, если хотите, своеобразной приватизации этого богатства. Путем уничтожения всего того, что находится на территории Абхазии, я имею в виду и вот эти дома отдыха, санатории, вообще всего этого уникального региона вряд ли можно осуществить, потом уже будет приватизацию, вот, потому что это все уничтожается. Хотя мы знаем, что Абхазия один из наиболее экономически развитых регионов, который был в свое время вот таким всесоюзным курортом. И в принципе вообще отношение к Абхазии должно быть как к такому уникальному региону. Если говорить такое вот о экономическом давлении, Грузия определила, скажем, что доходы Абхазии, скажем, 1 миллиард 700 миллионов, но вот на расходную часть для Абхазии отводилось, скажем, 400 миллионов. Все остальное должно было перекачиваться под Грузию. Поэтому это как раз, конечно, одна из важных причин вот такой политики в отношении Абхазии. Серьезными вехами были соглашения, встречи 3 сентября. Что изменилось, скажем, после 3 сентября? Можно ли говорить о каких-то подвижках? Основа для мирного решения этой проблемы, она была, есть и будет, только необходимо, чтобы в этом были заинтересованы обе стороны. И в свое время, когда Верховный Совет принимал решение по поводу возвращения Конституции 25 года, мы ведь выступили с предложением сесть за стол переговоров и заключить договор между Абхазией и Грузией о их взаимоотношениях. И основа для этих решений, скажем, наложена. Возьмем, например, обращение президента России к руководству Грузии и Абхазии, где было сказано о необходимости немедленном выводе войск с территории Абхазии. Соглашение 3 сентября, там, видите, говорится о зоне конфликта и о согласованном выводе. Я имею в виду грузинские войска, и я имею в виду наши добровольческие образования и, так сказать, те силы Конфедерации горских народов Кавказа, которые пришли к нам на помощь. Вот. Что же касается российских войск, руководство Абхазии готово к тому, чтобы подписать соответствующие соглашения о статусе этих войск и их пребывания на территории Абхазии. И вопрос о выводе этих войск никоим образом не ставили. Как вы сейчас видите подвижку, может быть, все-таки с участием России в каких-то миротворческих усилиях? Министерство иностранных дел России выступило с инициативой как-то стимулировать этот процесс, и состоялась встреча. Вот моя встреча с министром иностранных дел, были найдены очень такие положительные пути решения. Руководство бывшего Закавказского военного округа, оно несет непосредственную ответственность за и прежние передачи оружия. И на этот раз, я думаю, что не только то лицо, которое раньше возглавляло Закавказский военный округ, но и нынешний заместитель этой группы войск Пипаев имеет непосредственно к этому отношение. Можем ли мы говорить о таком единообразии этой власти, о том, что все члены руководства испытывают одно и то же чувство, одно и то же мнение, выражают одни и те же интересы? Или есть какая-то нюансировка, и это тоже немаловажный момент? После избрания этого парламента пока что мы не слышали каких-либо заявлений, которые свидетельствовали об отходе от политики силового решения проблемы Абхазии. Видите ли вы какие-то ошибки, недоработки, может быть, неправильные моменты в работе Верховного Совета Абхазии, может быть, свои какие-то? Людей безгрешных не бывает, и тех, которые не допускают ошибок, и в работе парламента наверняка было. Но если говорить о данной конкретной ситуации, в какой мере, скажем, парламент Абхазии может, скажем, нести ответственность за такое военное развитие событий, я решительно такую постановку вопроса отвергаю. Почему? Потому что ведь мы предложили мирным, цивилизованным путем решать проблемы взаимоотношений Абхазии и Грузии. Мы 14 августа на заседании Верховного Совета должны были рассматривать проект договора между Абхазией и Грузией. Пожалуйста, ведь нам никаких ответных действий в плане каких-то предложений не поступило. Вместо этого к нам прислали танки. Ваши соседи, ситуация в ряде регионов тоже достаточно напряженная. Как вы в этом смысле стремитесь или пытаетесь взаимодействовать в поиске комплексного решения
вопросы. Мы, естественно, заинтересованы в том, чтобы ситуация вот в районе Кавказа, вот в частности на Северном Кавказе, была бы стабильной, вот, и чтобы здесь не было конфронтации, потому что все же гарантией вот, демократических процессов, в частности здесь и у нас в Абхазии, и в Закавказье, может быть стабильная и демократическая Россия. Это чрезвычайно важные обстоятельства. Вот. С другой стороны, естественно, что вооруженная акция против Абхазии вот, со стороны Грузии, она вызвала резкую реакцию со стороны братских народов Северного Кавказа. Вот. Но здесь надо ставить вопрос следующим образом, что нынешняя агрессивная политика Грузии, она несет угрозу не только стабильности, не только в Закавказье, но и России тоже. Так я бы поставил этот вопрос. У нас за последнее время побывали представители многих международных организаций, и ООН, и СБСЕ, и Организация непредставленных народов, и отдельные парламентарии побывали у нас. Мы предоставили возможность вот ознакомиться с ситуацией. Мы не можем выступать в Организации Объединенных Наций. Нет у нас представителя, который излагал бы нашу точку зрения, нашу оценку этих событий. Вот. Поэтому грузинская сторона имеет возможность, с моей точки зрения, очень активно и пытается это делать, вводить в заблуждение мировой общественности и на предмет вот, причин этого конфликта, и на